Команда финалисты межрегиональной

То мне очень похрен, как вы выступить. Команда как группа, мы надеемся вам не все равно. Если долго-долго-долго, а у нас быстро и поэтому начинаем. Кавказская свадьба. Парень показал ну очень реалистичный мостик. Я прыгну! Я сейчас прыгну! Тамаду жарила. Бокс. Ой, прости, дорогой. <звы> Такси подвез Путану. Пища, в смысле? <звы> Парень не вовремя рассказывает мне интересные истории. Ну что, Ромка, с днем рождения. Вот торт, загадывай желание. Спасибо, Лёк, спасибо, что пришел. Мы как-то с Бадиком Рамбулянку снимали. Ну так, чисто посмотреть, как он выглядит. Ну и все, я только потом понял, когда батя бежать начал, что машина-то не наша. Слышь, парень, у него вообще день рождения сегодня. А, да, извини, я просто не знал. Ну все, загадывай. Ветер за решеткой на дороге. Слушай, девочку, да? Вот <earnest> <receber> лично-то уехали родители. Если так, и подлила. <звы> Дорогие друзья, ну и что же может быть лучше, чем ездить в отпуск со своей любимой девушкой? Да правильно, что угодно. Итак, смотрим на море. Такое обещающее начало отпуска. На прогулке. О, смотри, там пивнука. Пойдемте, что-нибудь закажем. Это магазин женской обуви. Пойдем, пойдем. В зоопарке. Смотри, вон Лев лежит, ничего не делает. За него делает одна львица. Вон вторая за него все делает, вон третья. Ты мне что, блин? Да я, я в натуре не поняла. Ботэль. Чем ты вообще меня сюда привез? Тут стрёмный отель, стрёмное море, стрёмная погода. Лучше бы дома сидели. Ты у меня такая красивая, когда злишься. Чем ты вообще меня сюда привез? Тут стрёмный отель, стрёмный отель, стрёмная погода. Дорогие друзья, как известно, многие КВНщики после своей карьеры попадают на телевидение. Мы решили не медлить и открыли свой телеканал. Я могу потом как совета. Я роман, я 80 лет. Сейчас я вшатаю в одного мужка. Э, я мужик. Я роман. И у меня не получилось. Я роман, и я очень люблю ГДА. мне 18 лет, и я свой среди чужих. И как говорят у нас на севере, не важно место твоего рождения, важно сколько месторождений в нем. С вами был Академия Труха. Спасибо.